Единственная альтернатива перетоку электричества из России – веерное отключение. Минимум на 12 часов в сутки. Так говорит генеральный директор Черноморэнерго Тимур Джинджолия. Или жесткий график практически 50 на 50. Это 12 со светом, 12 без света. Или приобретение, оплата, переток Российской Федерации, условия не знаю. Но правительство и депутаты Народного собрания обещали не оставлять население Абхазии без света, а значит, будут изыскиваться средства. Чтобы обеспечить Абхазию до конца ноября, нужно 200 миллионов рублей. Перерасход имеющихся энергоресурсов происходит из-за того, что выросло потребление электричества примерно на 1 миллиард киловатт-часов в год. Порядка 3 миллиардов киловатт-часов потребления Абхазии в год, выработки Ингургеса порядка, в смысле нашей доли, то, что мы получаем от Ингургеса, это 2 миллиарда киловатт-часов. Этот миллиард как бы у нас сегодня является дефицитом. Периодические отключения света в Сухуми на несколько минут утром и вечером – это переключение с перетока на свой свет и обратно. Это необходимо для экономии. Сухум подключают к российскому свету вечером, так как начинает действовать ночной тариф. Есть у них тарификация дневного и ночного времени суток, ночью дешевле. Вот, потому днем у нас на перетоке находится только Гагра и часть Гудаутского района. Потом ночью мы переводим туда город Сухум и близлежащие села, так скажем. И потом эти переключения на подстанции Сухум-220 целиком и 2 автотрансформатора переводим на российский переток в ночное время, когда наступает дешевый график. По словам Тимура Джинджолия, в большей степени на повышение электропотребления сказался майнинг. Но и бытовое расходование света оказывает влияние на общую сумму киловатт-часов. Ни для кого не секрет, да, сегодня проезжаешь там какие-то, даже в деревнях, кругом горит свет, в подсобных помещениях по 8, по 9 лампочек, двор освещен по кругу, заборы освещены, какая-то иллюминация непонятная, для кого она нужная. Вот. Ну и плюс к тому идет очищение электроэнергии. По словам Джинджолия, вести борьбу с майнингом стало трудно, потому что аппараты по большей части рассредоточены по частным домам и квартирам. Пока были крупные фермы, нам с ними было бороться и справляться легче. Мы могли прийти, обесточить, опечатать, демонтировать оборудование. Потом это все начало расходиться по домам, квартирам, пристройкам, гаражам, заброшкам. Например, чтобы найти майнинг в том или ином доме, надо провести чуть ли не обыск. Для этого надо иметь правовое основание, там еще что-то, еще что-то. Зачастую не то, что наши сотрудники, а сотрудники силовых ведомств не имеют права зайти и провести эти мероприятия. Но в то же время мы не прекращаем эту работу. Похожая ситуация наблюдается не первый год, но именно в этом году за переток потребовали плату в полном объеме. В предыдущие года это покрывалось за счет перетока с Российской Федерации, было бесплатно, но в этом году это бесплатно не сложилось. Что касается оплаты за свет местными жителями, то, по словам Джинджолия, сумма сбора увеличилась почти вдвое, а процент остался прежним. Платит 40% населения. Общий сбор, порядка, наверное, 40% мы сегодня собираем. Вот если собираемость у нас была 50-54 миллиона рублей в месяц, это было начало этого года, весна, то на сегодняшний день у нас 90-95 миллионов среднемесячная собираемость. Более того, мы проводим ряд мероприятий по улучшению платежной дисциплины, увеличению собираемости. Но, как говорит Джинджолия, даже если будут платить 100% абонентов, всех собранных средств не хватит на уплату перетока. Единственный выход – экономить. Добровольно экономить люди будут вряд ли. Поэтому нужны новые приборы учета. Их устанавливают. Установка прибора учета продолжается. Значит, там порядка 3000 с копейками осталось у нас на складе, которые мы должны доустановить до конца этого года. Эта задача будет выполнена. Мы ее вполне до конца все сделаем. Как говорит Тимур Джинджолия, даже при увеличении генерации без экономии Абхазия не сможет вписываться в имеющийся внутри страны лимит. Перепадные станции не могут выработать необходимого количества электричества. Суммарная мощность перепадных станций это будет порядка 300 миллионов киловатт-часов в год. Пускай 340. Наш дефицит миллиард. Но при этом глава энергокомпании уверен, что будет лучше, если перепадные станции останутся под контролем государства. Хотя для этого требуются миллиарды рублей.
Ну, общая стоимость восстановления всего этого каскада от 9 до 10 миллиардов рублей. Мое мнение следующее: было бы хорошо, если бы эти все ГЭСы восстановило государство и изыскало на это возможности. Даже при самом радужном прогнозе, я думаю, это минимум 5 лет заняло бы у нас. Если получится так, что государство сможет найти эти деньги, я думаю, этот путь предпочтительнее. У оппозиционеров есть альтернатива передачи перепадных станций в аренду. Они предлагают откликнуться на инициативу директора Ингургэс Ливана Мебония. Еще 2 года назад он публично заявлял о том, что Ингургэс может своими силами отремонтировать перепадные станции и включить в работу весь комплекс. Как-то президент Абхазии заявлял о том, что инвестор будет платить в казну государства в год 200 миллионов рублей. Это абсолютно ничего нам не даст 200 миллионов, если даже на эти деньги покупать извне электричество. Есть уникальное решение, которое предложила грузинская сторона. Непосредственно генеральный директор Ингургэс Мебония, если не ошибаюсь, который заявил в своем интервью о том, что так как 3 перепадных ГЭС входят в единый комплекс Ингургэса, они готовы взять на себя обязательства, отремонтировать, пустить в эксплуатацию, и Абхазии от генерации этих перепадных, в том числе от генерации большого ГЭС, Ингургэс, 50% генерации бесплатно отдавать нашей стране, бесплатно. То есть нам за обслуживание, ремонт, эксплуатацию ничего не нужно платить. Владиславу Ардзенбо удалось договориться 60/40. Я думаю, что ничего плохого не вижу, если от этих перепадных ГЭС 3, которые входят в единый комплекс, это ключевая фраза, единый комплекс. Если мы будем получать 50% бесплатно, я думаю, это хорошее предложение. В настоящее время соглашение на аренду перепадной станции находится в парламенте. Документ подразумевает передачу объекта инвестору на 49 лет. Условия аренды подлежат обсуждению. Но в любом случае инвестиции в перепадные станции не решат проблем с энергетикой. Ситуация со светом сегодня, и специалисты прямо говорят об этом. Марианна Котова, Абаза ТВ.